Добрый день, моя фамилия Панфил, Георгий имя, я руководитель хозяйства Агро Панфил, Молдова. Хочу рассказать вот это, от этой машине, удивительной машине. Я давно думал об этом, нашел человека, который заинтересовался этим вопросом и помог мне вот именно купить эту машину с Украины. Эта машина делает некоторые операции, которые высвобождают практически... Время и производительность увеличивается комбайна на 20-25% это точно. То, что я заметил в этом сезоне, первом сезоне, у нас в хозяйстве э, почти 1000 гектар, первые группы, и два комбайна э, большой мощности, Кейс и Джон Дир, э, которые имеют большой бункер, и мы когда купили этот э, прицеп перевозчик думали о том, чтобы чтоб не брать не слишком маленький и не слишком большой, а брать именно для два бункера комбайна. Вот э, в этом сезоне для нас, когда была хорошая урожайность, выше, чем в остальные годы, очень э, много помогло нам. Разгружали комбайны. Комбайн абсолютно не, не простой не было у комбайна. И большой плюс в том, что у нас, во-первых, мы используем технологии наутил no и чуть-чуть Minitel. И этот прицеп дала нам возможность разгружать комбайны в любом месте поля и вывести на краю поля, перегружать в машины, в прицепах и так далее. То, что нам помогает именно для того, чтобы наш, нашу почву осталась как есть, без без для того, чтобы уплотнить именно разными машинами, прицепами. Вот это самые большие плюсы, которые нам дали, было видно в этом году именно этим прицепом. Он стоит этих денег, которые мы заплатили именно для того, чтобы разгрузить комбайна и увеличить э, производительность комбайна, быстрее убирать. Мы в этом году убирали нашу площадь. Практически на неделю раньше, чем, чем другие, чем остальные в округе и так далее. Мы закончили уборку первой группы практически даже чем юг Молдовы.